So we're all set to go with this one. It's a scheduled 10-round junior lightweight battle, special attraction featuring the up-and-coming Roberto Duran from right here in Panama. He's taking on a former world champion, Hiroshi Kobayashi, from Japan, as I mentioned, outside of Tokyo. Kobayashi comes in at 60 wins, 9 losses, 4 draws. One of the more experienced fighters that Roberto Duran has faced thus far in his career. Viasat Sport и Viasat Sport HD продолжается рассказ об истории мирового бокса. Ну и, пожалуй, главный герой Панамы тех времен сейчас будет на наших экранах Роберто Дюран, которого не очень легко принимала Америка. И несмотря на то, что первый свой бой в Мэдисон Сквер Гардене он выиграл у Бенни Уэртаса, Роберто Дюрана больше, наверное, судили по совершенно другому его бою, который состоялся чуть позже, и когда он проиграл пуэрториканцу Эстебану де Хесусу в том же самом Мэдисон Сквер Гардене. Но теперь бой против японского боксера, уже, кстати, не первый для Роберто Дюрана. Хироши Кобаяши является его соперником. Ну, собственно говоря, победа вот в Мэдисон Сквер Гардене над Бенни Уэртасом была только что. And you see the way the man with the hands of stone, this young Duran takes shots. Look at the shots. Kobayashi is Хироши Кобаяши абсолютно бесстрашный человек, летит вперед на Роберто Дюрана, при том, что великолепно знает, каким ударом обладает Дюран. That perhaps you need. But I'll tell you right now, when you look at Roberto Duran, he has all the skill, all the ability. This kid is really tough. He's the type of guy you don't want. Дома у Дюрана проходит этот бой в Панаме. Для Кобаяши это не первый выезд за пределы Японии, но последний. Очень сильно вкладывается Дюран в каждый удар. В 14 лет его отчислили из школы. 15 уже стал профессиональным боксером Роберто Дюран. Но для Панамы тех лет это, в общем, совершенно неудивительно. Довольно любопытно, что мы с вами смотрим бой 1971 года. 20 лет Роберто Дюрану, 27 Хироши Кобаяши к этому моменту. Ну а карьера Роберто Дюрана продлится аж до 2001 года. То есть в последний раз он выйдет на ринг в возрасте 50 лет. Да, бесстрашие Кобаяши, конечно, очевидно, но оно не до конца работает. All right, here we go with round number 2. Bob Sheridan back here. We're in Panama City. A hot, humid October evening here. The two fighters in the ring. Roberto Duran, the favorite son to the left of your screen. Сбить Дюрана с толку у него не получается. Хироши Кобаяши тоже очень хороший боксер. Несмотря даже на то, что у него к этому моменту уже 9 поражений, он не нокаутер, конечно. 61 победа, из них лишь 10 нокаутом. В основном выигрывал Кобаяши по очкам. Но не слишком понятно, для чего был нужен ему этот бой. Он упал в нокаут 3 месяца назад от Альфреда Маркано, причем в Японии.
Ну и вот приперся в Панаму, зачем-то биться с человеком, который не имел ни единого поражения к этому моменту. У Роберто Дюрана 25 боев, 25 побед, из них 22 нокаутом. То есть против Роберто Дюрана очень мало кто мог устоять полную дистанцию боя. Анхел Робинсон Гарсия это сделал. 1972 году, и это будет удивительный боксер, да? Ну, а до этого момента, да, первый бой против Карлоса Мендозы полностью провел Дюран. Против Эдуарда Фрутаса, против Филиппе Торреса в Мексике, кстати говоря. And the junior welterweight is actually 140. Well, Duran is in tonight at 136, so he's actually fighting as a junior welterweight. The other guy's 135. He's actually fighting as a lightweight. Вообще, Роберто Дюран, это, конечно, такая очень великая фигура в истории бокса, потому что, будучи панамцем, подчинить себе Америку и влюбить в себя Америку, это очень непросто. Kobayashi really doesn't do something significant and pick up the pace here a little bit and land some of these wild right hands that he's throwing. It's going to be very difficult for him to get the scorecard here in Panama City. Remember, this is outside, and remember, it's very, very humid. And remember, most fighters that come from Классный удар с правой пробивает сейчас Роберто Дюран. Ну, публика ревет, естественно, потому что боец дерется у себя дома. И достается в конце раунда Кобаяши. Главным соперником Роберто Дюрана во всей его карьере будет Шугар Рэя Леонарда. Встретятся они трижды. Но все это будет, конечно, несколько позже. Hiroshi Kobayashi, and this is the way the first couple of rounds went. Kobayashi starting the round fast, and then I keep mentioning the heat and humidity, but I think it's a very important factor. Роберто Дюран еще только идет к своему чемпионскому титулу. Завоюет он его в категории lightweight до 61 килограмма 230 граммов. Кобаяши уже очень плохо себя чувствует. Начинает просто убегать от Роберто Дюрана. Что он пытается этим показать, не совсем понятно. Бокс Японии достаточно, с одной стороны, популярный вид спорта, с другой, конечно, это не вид спорта номер один. Естественно, что в основном там вырастают чемпионы в легких весовых категориях. И, собственно говоря, Хироши Кобаяши был чемпионом, так же, как и Йошиаки Нумата, его соотечественник и современник. Затем Такахори Накаяма, Хатакияма выигрывал, Такаши Учияма был чемпионом, причем на протяжении аж целых 6 лет. But this kid, as he develops and continues to develop, is truly a world-class fighter. You can see the way he's controlling a guy that's a former champion. About a minute to go in this third round. I have Duran winning the first 2 rounds of my scorecard. That's unofficial, needless to say. The judges will be doing Дюран, конечно, во многом работает на потеху публики. Он прекрасно понимает, чего публика ждет. Ну и пытается максимально жестко вкладываться в каждую атаку, в каждый удар. Хироши Кобаяши очень тяжело.
Айзек Эррера, рефери этого боя. Гармонио Седена и Хуан Карлос Тапия, арбитры, которые ведут подсчет очков за пределами ринга. Ну и вот, пожалуйста, история Кобаяши и то, как он был лишен чемпионского титула за отказ драться. Со своим соперником Рене Барьентесом. WBA лишила его титула после этого. That's Roberto Duran kind of facing you now to the right of your screen, and Hiroshi Kobayashi now facing you now to the right of your screen. Both of them wearing the white trunks, as you can plainly see. So we'd like to point them out. The guy, again, if you don't know the fighters, and you will know this guy, Roberto Duran. Конечно, упрямство японцам не занимать. И, в общем, даже если на современный ринг смотреть, то тоже оно будет одним из главных качеств японских боксеров. Но даже с точки зрения техники, мне кажется, Кобаяши сильно уступает Дюрану. В те годы еще не было в таком количестве тайских чемпионов. А потом они появятся. Но, правда, главной доминирующей силой в этой весовой категории все-таки будет Мексика и вообще Латинская Америка. Там и Марко Баррера, и Эрик Моралес, и Хесус Чавес, Габриэль Руэлас, Мигель Берчельт. Все это мексиканские боксеры. Переигрывает полностью Дюран своего соперника. И не очень понятно, доведет ли он дело до нокаута. Но то, что Кобаяши выглядит очень плохо, это совершенно очевидно. Takes the vision away with the left, keeps bouncing that left off the eye, and then he'll drop the right, bang, right there, and on the ear there. Правый кросс, апперкот, еще апперкот от Роберто Дюрана. Remember the heat. I keep pointing it out because it's such a factor here. The humidity is really brutal here. It's tough just sitting here calling a fight. Ну, как говорится, японцу чем сложнее, тем лучше, поэтому Кобаяши переходит в какую-то странную, шквальную ответную атаку. Которая всерьез обеспокоила публику, и, как мы видели, там некоторое количество людей поднялось на ноги. Это Панама, это не Америка. Здесь совершенно другое отношение к боксу, и, разумеется, здесь все болеют за своего, это понятно. Правый хук от Кобаяши и тут же левый в корпус. Пожалуй, что это лучший раунд для него, несмотря вот на эти пропущенные удары. Ну и посмотрите, какое внимание в Панаме к этому бою. Зал называется «Гимнасия Нуэво». Ну, я думаю, что совершенно элементарно. В Панаме можно любой зал так назвать. 10 раундов запланировано в этом бою. Продолжает Дюран прессинговать своего соперника. Duran trying to get busy with the left, out there with that light left jab, taken on the cheek, but again, he uses that left a lot to take the vision away. See that three-punch combination, upstairs, then to the ribs, then back upstairs again. Watch it with the right hand lead. He goes with the left hand now. He's looking for an opportunity to drop the big right on top of the Japanese fighter who's beginning to win. Ну, заставить японца испугаться себя, это, конечно, невозможно. Ну, вот смотрите, да, последняя победа Кобаяши нокаутом была
незапамятные времена в 1969 году. Причем вот о чем нам не сообщил титр, а что важно знать, Кобаяши победил нокаутом человека, у которого в этот момент было 2 боя на профессиональном ринге, и оба из них закончились поражениями. То есть, в принципе, любого из вас или меня победил Кобаяши в тот день. Duran on the right side of his body, the low right side. That's the area of the liver, but that was back in round 4. This is the 5th round. Roberto Duran leaning on the former world champion. Duran to the right of your screen. Separated again. Kobayashi looking you right in the eyes now. He tries to bounce away. Got to give credit to Kobayashi. It's one of the first times that he hasn't come forward. Звали этого человека Виктор Рамос. Бой с Кобаяши стал для него последним в профессиональной карьере, а, собственно, вся профессиональная карьера насчитывает 3 боя и 3 поражения. Но Дюрану никак не удается забить своего соперника, никак не удается подавить его инициативу. И где-то, в общем-то, Дюран должен и немножечко напрячься, потому что выносливость азиатских боксеров, пусть в то время было и не так много, но она уже была известна. Пожалуй, это лучший раунд для Кобаяши. Round number 5. All right, here we go with round number 6. Estadio Presidente in Panama City. Bob Sheridan here with this sports classic for you, Roberto Duran. And the reason I call it a classic is because Roberto Duran is going to be a future champion of the world. This kid is a champion in the making, if ever I've seen one. Хироши Кобаяши приезжал драться в Соединенные Штаты Америки, но он проиграл в 1968 году Мандо Рамосу, до этого выиграл в 1966 у Бобби Вальдеса. Hiroshi Kobayashi, former world champion with 4 title defenses, lost his world title his last time out. Duran категории супер featherweight владел он чемпионским титулом до 58 килограммов 960 граммов. Этот бой проводится по правилам уже другой категории lightweight. Ну и на самом деле Кобаяши все-таки уже 27 лет, и ему не очень просто делать вес. Но на тот момент, конечно, никто не понимал, что для него это будет последний бой в карьере. Но Роберто Дюран к 20 годам, имеющий уже 25 профессиональных боев, ну, как я сказал, его карьера началась с 16 лет. Роберто Дюран еще на взлете. Карьера очень долго его продлится. Although he fought such a valiant fourth and fifth round, I should say that I scored those 2 rounds even, just really more or less looking for a reason to keep the fight close on my scorecard. But the fact of the matter is, Duran is really taking command here in the 6th round. He's landing more blows, he's landing heavier blows, and Roberto not wilting at all. Look at the way he moves down to the body. The former champ tries to put pressure on him. It's Kobayashi with his back to you. He lands a pretty good shot inside, and a nice combination with about a minute to go. Нашел дистанцию, на самом деле, Кобаяши, и вот если в первых 2 раундах Дюран его забивал, то сейчас уже ничего подобного мы не видим. В какие-то моменты даже Кобаяши выглядит лучше. Сейчас рефери сделал ему замечание, я так понимаю, что за удар открытой перчаткой. Don't forget, he started boxing at age 15. He's 20 years old now. And this kid's going to be around for a long time. He loves to fight.
Промахивается Хироши. Ну и тут же ответ от Дюрана. Очень жесткие удары. Для этого веса, конечно, Роберто Дюран обладает феноменальным ударом. Но на самом деле вечная дискуссия вот в этих легких весовых категориях о том, что важнее: разовый удар, которым, например, обладают мексиканцы, или выдающаяся техника, которой обладают тайцы. All right, Bob Sheridan back here in Panama City. Roberto Duran and Hiroshi Kobayashi. Duran really gave him a pasting in the 6th round. Ну что ж, только 3 боксера стояли против Роберто Дюрана полную дистанцию боя. И посмотрите, что он делает с Хироши Кобаяши. Взрывается зал. Нет, Кобаяши не встанет. Бой остановлен. Уже просигнализировал об этом арбитр Айзек Эррера. Ну как же попал Роберто Дюран. Господи, да не повредите вы будущего чемпиона. Какое-то безумие совершенно в Панаме. Но это результат того, что ты едешь к локальному герою драться против него на его родине. Мощнейший левый. Именно этот удар был нокаутирующим, левый хук, а затем Дюран добавил